Всем привет! Пока Дмитрий меняет на Антаре цепи, мы будем менять линзы на новые. Приступаем к демонтажу фар. Сняли стекло. Теперь будем разбирать, снимать линзу, переделывать. Ну вот, установили линзу, подключили поворот вправо-влево, включили провода. Сейчас будем устанавливать на автомобиль и смотреть. Протестировали адаптив влево-вправо. Устанавливаем на место фары и прикручиваем бампер.